В эфире телеканал «Якутия-24». Мы продолжаем следить за ходом голосования в Республике Саха-Якутия. Сейчас гость нашей студии, с которым мы обсудим самое актуальное, что происходит в единый день голосования, с заведующей кафедрой истории, обществознаний и политологии Северо-Восточного федерального университета Ольгой Парфеновой. Ольга Афанасьевна, здравствуйте. Здравствуйте. Начну с того, что сходили, проголосовали. Да, конечно, я сегодня с большим волнением, потому что это особенный день для нас, для всех. Рано, очень рано пришла на избирательный участок и с таким интересом отметила для себя, что очень уже было достаточно такое количество избирателей, уже выстроилась небольшая очередь и такое хорошее настроение, несмотря на ненастную погоду. Ну да, явка на самом деле говорит о том, что интерес к выборам есть. Вот как вы считаете, почему люди сегодня идут и голосуют? Я думаю, что голосуют, конечно, активно сегодня по нескольким причинам. Во-первых, мы формируем сразу несколько уровней власти. И это, конечно, привлекает наших избирателей, потому что мы формируем уровень власти республиканский и муниципальный одновременно. Выборы многоуровневые. Да? Сразу заполняем 6 бюллетеней. Многие понимают, что это такая большая ответственность принять участие в государственном деле. Во-вторых, нас, конечно, привлекает в первую очередь возможность принять участие в выборах главы республики. Мы помним, что, в общем-то, некоторое время назад глава республики назначался, а теперь у нас есть такое право выбрать, и это очень хорошо. Ну, все-таки мы можем говорить о том, что гражданская ответственность у населения повышается. Да, потому что, вы знаете, во всем мире, ну и, конечно, в России тоже существует некая такая тенденция легкого ослабления интересов к местным выборам, потому что люди чаще приходят на общенациональные выборы. Ну, например, когда надо выбрать главу всего государства или там сформировать общенациональный парламент. А когда речь идет о местных, региональных, в данном случае вот о республиканских или, может быть, муниципальных выборах, люди могут рассуждать, что это не столь значимо и так далее. Но последние годы, вот в 21 веке, идет определенный рост интереса именно к местным выборам, потому что люди стали понимать, от них зависит то, какой будет власть здесь на местах, как она будет работать. И, в общем-то, это действительно ответственность. Ну, смотрите, возвращаясь к вопросу о многоуровневости наших выборов, вот если говорить про город Якутск, избиратель получает по 6 бюллетеней. По вашему мнению, вот где наиболее такая интересная гонка и где можно ждать сюрпризов? Ну, я бы сказала так, что вообще интересно везде, на всех уровнях. Интересна и очень такая кампания сама по себе заявлена, да, потому что есть представители разных партий и известные у нас в городе личности. Но вот мне видится, что вот наше местное городское собрание, оно формируется же из двух частей, получается, так? То есть мы часть депутатов избираем по спискам, получается, привязанным к партиям, и часть депутатов мы избираем по мандатам. Так вот, именно по мандатам интересно, потому что там люди уже не привязаны к определенной партии, они проявляют свои какие-то личные качества, лидерские, хозяйственников, хороших, известных людей. И да, людям интересно, они вот в отрыве от партии, это бывает всегда интереснее. Ну вот если говорить про деление, когда люди все-таки, да, этот процесс, когда идет мажоритарность, там одномандатники выдвигаются в партийные списки, давно процесс этот идет, тем не менее людям на сегодняшний день сложно понять вообще саму структуру. Вы больше сторонник какого, когда голосование проходит по одномандатным округам, или все-таки мы пришли к тому, когда у нас партии готовы стопроцентно формировать заксобрания региональные? Вот у нас, мне кажется, что смешанная система хороша.
То есть когда есть и одномандатники, и партии. Потому что она дает возможность обществу максимально высказаться. Вот. Дело в том, что когда выдвигается, предположим, кандидат от партии, да, он привязан к определенной идеологии, к ее программе, и людям здесь как бы более понятно. То есть человек, избиратель, ориентируется вот на партию. А когда одномандатник, здесь преимущество в том, что он несет больше личной ответственности. Поэтому вот такая смешанная система, она как раз очень выгодна и для общества, которое проявляет себя в двух, как бы, получается, аспектах, да, сразу же. И, конечно же, в будущем для работы органа тоже это достаточно эффективно. Ну, хорошо, тогда говоря про эффективность, в таком случае, чего вы ждете от нового состава Илтумена? Конечно, хотелось бы, чтобы наша республика развивалась поступательно. Мы бы хотели, якутяне, да, мы хотели бы, чтобы были защищены наши социально-экономические, в первую очередь, права северян. Что, ну, это касается, конечно, и пенсионной реформы, и нашей заработной платы. И я очень, конечно, как любой якутянин, ратую за то, чтобы у нас были хорошие дороги, инфраструктура, были решены проблемы ЖКХ. Так что мне кажется, что у нашего будущего Государственного собрания Илтумен очень много работы, большая сфера деятельности, конечно. Спасибо большое. Спасибо, Ольга Афанасьевна, что нашли время в этот праздничный день для республики. Пришли и ответили на наши вопросы. Но я еще раз напомню, что ход голосования мы обсуждали с заведующей кафедрой истории, обществознания и политологии Северо-Восточного федерального университета Ольгой Парфеновой. Спасибо. Спасибо.